This video will make you a master of every English vowel, their pronunciation and phonetic transcription. Из этого видео вы узнаете, как читать фонетическую транскрипцию английских гласных, где аналогичные звуки можно найти в русском языке, а большинство из них вы произносите по 1000 раз на день. В чем особенности их американского и британского произношения и почему в реальной речи пишется один символ, а читается он зачастую совсем не так, как вас учили в школе. И в конце этого видео, если вам будет мало всей этой информации, я расскажу, где по любому из этих английских звуков можно найти ее еще больше. Бесплатно, без смс, регистрации и по-русски. Во-первых, английская транскрипция такая же, как и русская и китайская. Все эти символы представляют собой международный фонетический алфавит International Phonetic Alphabet, IPA. Эти символы применимы к любому языку мира. И если в транскрипции английского слова red и русского слова mare мы встречаем одинаковый гласный, то это нам говорит о том, что в словах red и mare звучит таки одинаковый гласный Гласные звуки в фонетическом алфавите организованы в такую таблицу, которую вы, возможно, встречали в учебниках, но так и не поняли. А нафига это надо? Объясняю. Здесь на канале есть специальное видео про IPA таблицу гласных. В нем более подробно рассказывается, как она работает. Для тех, кто не смотрел, краткая выжимка. 4 этажа по вертикали — это степень подъема языка у нас во рту, то есть звук А у нас самый открытый, язык лежит максимально внизу, а на И язык поднимается максимально вверх и перекрывает ход воздуха. Поэтому А — звук нижнего подъема или открытый звук, а И — звук верхнего подъема или закрытый. Соответственно, передняя часть чарта — это русские звуки И, А. И помимо движения вверх-вниз, язык у нас во рту может ходить вперед-назад. Соответственно, ряд верхних гласных — это русские звуки И, У. На И язык вытянут максимально вперед, на И он находится в среднем положении, а на У втянут максимально назад. Вот, собственно, как эта таблица устроена. Очень просто. Итак, в русском языке у нас 6 гласных. У, как в слове ум, И, как в слове мы, И, как союз и, как в слове это, А, как в слове сам и О, как в слове дом. Английские гласные звуки делятся на долгие и краткие. Мы начнем их рассматривать с парой долгий краткий Долгий произносится чаще всего в чуть более передней позиции. Аналогичный звук есть в русском языке, когда буква Ю зажата между двух мягких согласных. Например, в слове нюня. Нюня, нюня, ню-ню, ню-ню, ню, вот такой звук. Берем слово нюня, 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 ню-ню, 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 noon, noon, и получаем английское слово noon. Noon, moon, boot, move, soup. At noon, home to dinner. Noon. Everybody in this room. They're a glue for the community. Исключение. Слова, где звук У находится перед Л. Rule, school, tool. Здесь звучит обычное наше русское У, как в словах ум, ухо, утро. Данное правило работает и для стандартного британского акцента Receive Pronunciation, и для стандартного американского акцента General American. Going to school with school. Powerful tool for tool. В фонетике есть два вида транскрипции, которые вы встретите в словарях. То, что в косых скобках называется фонемическая транскрипция. Например, русское слово «город» записывается так. Но если я хочу указать не какое-то общее литературное произношение, а, например, конкретно южно-русское, то я его запишу в квадратных скобках как «город». Вот этот барашек означает фрикативное «г».
Точно так же и с английским. В косых скобках слова moon и tool будут записаны с одинаковым символом для гласного. Но если я хочу показать более точную фонетическую транскрипцию, более тонко отражающую произношение, то в слове tool будет по-прежнему записан символ как буква U, как и в русском слове а в слове moon будет другой символ, перечеркнутая буква U. То есть тот самый звук, который звучит в русском слове нюня. Поэтому обращайте внимание на то, в каких скобках записана английская транскрипция. Гласные в английском делятся на долгие и краткие. У долгого есть краткая пара Похожий звук встречается в русском, когда буква У находится в безударной позиции. Сравните утро с утра, утро, с утра, с утра, с утра, с утра, Если быстро произносить с утра, там в реальности звучит не полноценное а вот такой звук такое ленивое, недоделанное как будто зубной врач вам анестезию сделал. Губы при этом могут чуть округляться и вытягиваться в трубочку. А могут быть совершенно расслаблены. В отличие от русского языка, английский звук встречается в ударной позиции. Look, good, cook, took. The one that's going to make me look good, look good, look good. It's a really good book. Good book. Good book. То есть look это не look. Look. Лук, Есть минимальные пары, где разница между этими звуками меняет смысл. Pull, pool, full, fool, look, Luke. Ну и еще пара, характерная только для американского акцента. Stood, stood. У такой пары в английском есть три отличительных характеристики. Первая — длина гласного. Долгий, краткий. Второе — качество напряженности или расслабленности. Произносится с силой, с напряжением мышц языка, а более расслабленно, более отмороженно. В английской фонетике такой контраст называется tense and lax vowels. Напряженные и расслабленные гласные. И третий момент, собственно, качество звука. На язык чуть уезжает вперед, в русское ню-ню-ню, сю-сю-сю, а на язык чуть ниже и чуть более оттянут назад. Чтобы узнать больше о долгом и кратком и о том, что есть 6 способов их произношения, смотрите такое видео. Следующая такая пара и Английский звук и звучит точно так же, как и русский союз и, только более напряженно и протяжно. И вот прям конкретно, чтобы и, растягивая губы в улыбку. Русская речь очень ленивая, в ней слабая артикуляция, мы не любим напрягать мышцы. А в английском, как я уже говорил, есть две категории гласных. В одни надо вкладываться гораздо более интенсивно, чем мы привыкли по-русски, зато на lax vowels можно отдыхать и халтурить. Краткое как раз произносится лениво, с эффектом зубной заморозки. Если такой звук в русском языке есть, более того, это самый распространенный русский звук вообще. Каждый раз, когда вы произносите безударную и или е, он там звучит. Например, в конце фразы «в Италии». В Италии, вот он. Вы не говорите «в Италии», и, вы не произносите там полноценное и. В Италии, Или такое слово, как реинкарнация. Реинкарнация. Вот он. Вы не говорите реинкарнация, вы не говорите реинкарнация. Вы произносите что-то приглушенное. Реинкарнация. Вот этот звук, это он и есть. Берем русское слово менты. Менты. Получаем английское слово meant. Берем русское слово листы. Лист.
list. Получаем английское слово list. Гласный там одинаковый, там все согласные другие, но это отдельная тема. А так весь секрет в том, что в английском произносится совершенно русский звук просто он там звучит в непривычной для нас ударной позиции. Разница между и меняет смысл. Seat, sit. Leave, live. Steal, still. Feast, fist. Who chose to sit at a perimeter seat. Sit, seat, sit, seat. Could sit here in this seat now and sit, seat, sit, seat. We're going to hit this heat up on high. Hit, heat, hit, heat. Slip into a deep sleep. Slip, sleep. Slip, sleep. Ну и, конечно же, beach, bitch. Как же без этого? Есть еще несколько приличных слов, которые превратятся в ругательство, если их произносить с русским акцентом. Хотите избежать конфузов? Смотрите такое видео. Со звуком все предельно просто. Английский звук звучит как русское в слове это. Bed, said, net, это. То есть в английском слове tent звучит тот же самый гласный, что и в русском tent. Разница только в согласных. But he was a redneck. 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 And make the best friend you can of yourself. Best friend. Best friend. Already hit a dead end. Dead end. Dead end. Единственный нюанс в том, как его отличать от краткого Чем отличаются pen и pen, bed и bed, peg и peg, и почему носители некоторых американских акцентов не отличают эти слова друг от друга, об этом смотрите в этом видео. Английский звук встречается в русском языке, когда буква Я зажата между двух мягких согласных. Например, в слове мяч. Мяч, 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 мя, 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 вот такой звук. Этот звук находится ровно посередине между и Здесь язык плавно поднимается и выпячивается вперед. Вам нужно поймать среднее положение. Собственно, IPA таблица гласных как раз про это. На передних гласных очень хорошо видны вот эти ступеньки подъема. Отработать эту разницу очень важно, чтобы отличать от Bad, bed. Sad, said. Dad, dead. Bag, beg. Be really quite bad in bed. Bad in bed. Bad in bed. Pat somebody on the head like they're a pet or something? Pat's head. Pat's head. That's so sad, she said quietly. Sad. She said, sad. She said. Для тех, кому нужен американский акцент, самый важный момент, что перед носовыми согласными м этот звук звучит как дифтонг а перед носовым как в слове sing, как дифтонг man, man, land, land, camp, camp, bank, bank. To lend a helping hand. Of transforming a lover's hand. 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 Summer camp. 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 You take a loan from the bank. The West Bank. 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 Чтобы узнать еще более тонкие нюансы английского произношения этого звука в британском и американском варианте, а также в каком русском матерном ругательстве можно его найти, смотрите это видео. Звук
«а» отличается от простого «а», как в словах «как там сам», тем, что язык при этом лежит точно так же низко, но оттягивается назад. «А, а, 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 а». Такой звук встречается в русском, когда буква «а» находится перед твердым «л». Мал, зал, спал. Здесь язык чуть оттягивается назад, и для английского произношения это критично, потому что переднее «а» и заднее «а» — это разные звуки, которые меняют смысл слова. В General American, стандартном американском акценте, есть такие минимальные пары. Hat, hot, map, mop, black, block. That's a really odd thing to add. Gently tap the lollipop stick on top of the bowl. Some outside the box, but defensive backs. В стандартном британском акценте receive pronunciation другие фонетические законы. Там буква R не читается после гласной буквы, поэтому в этом акценте другие минимальные пары с этими звуками. Hat, hot, cat, caught, had, hard. Against a cat. Grocery stores purposefully oversize your cart. Horse. Horse. Had me laughing so hard. Более подробно о звуке «а» и почему это один из самых часто встречающихся гласных в стонах из фильмов для взрослых, смотрите такое видео. И существует целый набор слов, в которых в американском акценте произносится переднее «а», там, где в британском английском звучит заднее «а». Ask, ask, bath, bath, past, past, dance, dance. So of Laurie I asked, why it was right to ask us. Half those babies, half the world's wealth. И, как всегда в английском, список этих слов состоит из сплошных исключений, и их придется заучить. Но, к счастью, их не так уж и много, и там таки есть определенная логика. Если вы изучаете британский английский, тогда видео про trap, path, split, а именно так называется этот фонетический закон, обязательно к просмотру. Следующая пара «о». «О» актуально только для received pronunciation, потому что «о» как фонема, то есть смыслоразличительный звук, отсутствует в американском акценте. Звука «о» нет и в русском языке, но произнести его очень просто. Нужно взять обычное русское «о», как в слове «дом», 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 «до», «о», и просто широко раскрыть рот, как будто там распорка стоит. «О», «о». О. Весь секрет именно в том, чтобы раскрывать рот непривычно широко для русского языка. Hot, lot, top. О краткий гласный, а долгое О в received pronunciation произносится с поднятием языка выше, чем в русском О, как О, такое густое, дремучее, уже на У похожее О. Thought, always, water. В южноанглийских акцентах, одним из которых является АП, между этими двумя звуками есть смысловой контраст и минимальные пары. Stock, stalk, shot, short, pot, port, cot, caught. It's not easy to spot music, sport and debating. And it would turn into a cot. And declare their nationality in court. Who was shot in Belfast. That fall short of the existing laws. Более подробно про гласный О в британском английском, чем он отличается от долгого
О, а в каких акцентах вообще не отличается, на канале есть такое видео. В американском английском краткого О нет. Здесь на месте этого гласного звучит заднее А. Hot, hat, box, box, top, top. Is a huge cardboard box. That are beyond the box. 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 Just put the jam on top. At the top tier. So top. So top. Касательно английского звука, который обозначается символом надкушенного бублика О. Тут Америка разделилась пополам. Половина американцев, преимущественно на востоке США, произносят следующие слова со звуком О. Talk, broad, call, soft. Читается он как русское О, только шире открывая рот. О. О. Точно так же, как британский звук О, о котором я только что рассказывал. Фактически они звучат одинаково, просто конвенции английской транскрипции различаются. В британской и американской лингвистической школе схожий звук записывают разными символами. А чтобы еще больше вас запутать, американцы в своей транскрипции не обозначают двоеточие. Не указывают в явном виде, где долгий гласный, а где краткий. Догадайся сам. Другая половина американцев, преимущественно на западе США, произносят в этих словах заднее А. Talk, broad, call, soft. I was caught off guard. If you get caught using it in Singapore, you Caught. From the broad leaves. broad global impact. Broad. So, British people talk, Eastern Americans talk, and Western Americans talk. Talk, talk, talk. Более подробно о том, почему пол Америки говорит hot dog, а другая половина hot dog, вы узнаете из этого видео. Следующий гласный называется в фонетике шва, и это самый распространенный звук английского языка. В русском языке он встречается в определенных безударных позициях на месте А или О. Мало молока, мало, вот такой звук. Молока, молока, молока. Мало молока, вот такой звук там звучит. Также такой звук вы произносите, когда задумываетесь. Вот это оно. В английском звук шва, так же как и в русском, встречается исключительно в безударном контексте. About, about, ago, go, oppose, pose. Thinking about a concept. It's just a couple of months ago. That oppose each other. Обратите внимание, что about a dog это никакое не about a dog. Никакого как с русским акцентом. Артикль a в безударной форме идентичен мычанию. Hesitation sound. A dog. About a woman who a woman about a life of service, a life of Овладеть произношением звука шва крайне важно. Вернее, овладевать там ничем не надо. В русском это второй, самый часто встречающийся звук. Вы его произношением владеете в совершенстве. Нужно просто понять, где вы его по-русски произносите, и научиться произносить сознательно и изолированно. Поэтому обязательно посмотрите вот это видео, где я подробно о нем рассказываю, потому что звук шва — это базис для правильного английского произношения следующих трех гласных.
Такого звука нет в американском акценте, он есть только в AP и других ALES акцентах, там, где буква R не произносится после гласной. Этот звук, хотя и записывается в английской транскрипции отдельным символом, де-факто звучит в received pronunciation идентично звуку шва, просто более напряженно и протяжно. Learn, heard, turn, search. Этот гласный важно не путать с долгим О. For, fur, walk, work, board, bird, accord, occurred. When I walk between a sculpture and another work, walk, work, walk, work. That have torn apart. This is where we can begin to turn from Чтобы произносить его правильно, с классическим британским акцентом, важно следить, чтобы он не огублялся и не превращался в Такое возможно в региональных акцентах, но не в received pronunciation. Более подробно об этом и о правильном английском произношении звука смотрите следующее видео. В американских акцентах на месте британского произносится особый гласный то есть her first work становится her first work. The first work of some of the first work was in first work, first work, first work, first work. Есть как минимум два способа произношения этого звука. Retroflex, retro – назад, flex – сгибаться. То есть язык сгибается назад, примерно в то положение, в котором мы произносим русское «ж». Чуть расслабляем и получаем согласный «р». Второй способ называется bunched. Язык при этом группируется и горбит спинку, а кончик языка у нас расслаблен. Минимальные пары с этим звуком: cord, curd, torn, turn, store, stir, course, curse. You know, you were able to walk to work. Walk, work, walk, work. Breathe, walk, work, walk, work, walk, work. Of course, the curse didn't end there. И самый важный нюанс. Несмотря на то, что в словарях слово fur записывают обычно в 3 символа, в реальности там звучат только 2 звука. F и R. То есть R — это один единый звук. А вот for или far там сначала звучит чистый гласный, и только потом к нему подмешивается R. Fur, for, far. Английская транскрипция американской школы обманчива. И этот звук самый сложный в американском акценте, потому что, во-первых, русский язык не имеет аналога, во-вторых, нет однозначного способа его произношения, язык у разных людей может принимать множество самых различных поз для того, чтобы его произнести, и, в-третьих, для очень запутанная и неинтуитивная транскрипция в словарях. За 5 минут всего этого не расскажешь, поэтому, если вы изучаете американский английский, вот это видео обязательно к просмотру. Звук крышечка в английской транскрипции читается не так, как должен произноситься в международном фонетическом алфавите. В американских акцентах этот звук слился со звуком шва. Берем мычание, cut, sun, under, butter. Весь секрет здесь в том, чтобы не раскрывать широко рот. Оставляем маленькую щелочку и получаем то, что надо. В стандартном британском акценте P рот открывается чуть шире, и этот звук произносится как русское безударное А.
Например, в слове соображать, вот такой звук. Вы не говорите там соображать, вы не произносите там полноценное а. Соображать, вот такой звук. Соображать, cut, sun, under, butter. Здесь тоже важно не открывать рот слишком широко, как мы привыкли для русского ударного а. Under, butter. Это перебор. И это будет звучать для англоговорящих как переднее а. А звук домик нельзя путать с передним а, потому что меняется смысл. Cup, cap, fun, fan, cut, cat, much, match. Showing her with a cap and a cup. Have, A few fun little things. I am such a marzipan fan. Fun. Fan. Fun. Fan. That they pretty much match. Нельзя его путать и с задним а. Тоже меняется смысл. В General American cut, caught, hot, hot, udder, order. And Jen came out of our hut. So in this hot day in October, hot. Good luck. Lock that price in. Luck. Receive pronunciation. Come, calm, cut, cart, stutter, starter. Many safety measures were cut. That oversized cart. to see more media stuff by hospital staff. Звук крышечка сложный для русского уха гласный. Без тренировки мы его путаем с другими английскими звуками. И если вы не слышите разницы между этими парами, самый главный секрет, что пока вы сами не начнете вот так нарочито произносить, вы не услышите разницы в чужой речи. Поэтому тренируйтесь. Обязательно посмотрите видео произношения звука домика посвященное. Там есть упражнение, чтобы его прокачать. Такие упражнения есть во всех упомянутых видео, просто в сжатом обзорном формате этого видео я их не даю, чтобы его не растягивать. Но такие два упражнения на постановку британского и американского произношения я дам и здесь. Meek Mick flashed as he sneaked between the flash-hot twins. Meek. И долгая. Mick. Краткая, и это минимальная пара. Meek, Mick. Meek, Mick. Flashed. Здесь звук крышечка звучит. As he. Оба этих слова в вспомогательной части речи. As союз. He местоимение. He редуцируется и прилипает к предыдущему слову. H выпадает вообще. The. Flashed the. Flashed the. Sneaked. И долгое здесь звучит between. Во втором слоге тоже долгое и слово between можно произнести двояко. В первом слоге либо с кратким between, либо between со звуком шва. Between. Between. The flash. Передняя в этом слове звучит. И еще одна минимальная пара в этой фразе. Flash, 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 flash. И также обращаем внимание на то, что слово flash в значении модный, стильный, гламурный, это преимущественно британское употребление. В Америке вас поймут, но в таком смысле там его употребляют реже. И hot twins, hot. Здесь звук о, а twins краткое Обратите внимание, что between и долгое во втором слоге, а twins краткое. Twin. И также еще такой момент. Hot twins. Здесь в этом сочетании
звук Т на стыке слов два раза идет в таких позициях. Первый из них в английском языке выпадает вообще и замещается на гортанную смычку. То есть, как по-русски вы говорите не «а», на маленькую паузу. Hot twins. Hot twins. И вся фраза целиком медленно. Mick Mick flashed as he sneaked between the flash hot twins. Mick Mick flashed as he sneaked between the flash hot twins. The last cop chased the bum in a torn cap, but he turned and got lost. The last, передняя, cop, задняя, chase the bum. Bum, здесь звук крышечка, in a torn, здесь звучит как надкушенный бублик, cap с передним и в этой фразе у нас есть минимальная пара, это cop с задним и cap с передним cop, cap. But he turned. Здесь интересно. But he это местоимение. Слабая часть речи, оно редуцируется и прилипает к предыдущему слову, теряя h. Но body, Т в данном случае оказывается между двух гласных, а в такой позиции в американском английском Т превращается в так называемый flap T, то есть однократный шлепок кончиком языка об альвеолы. Как русское Р, но в одно касание. Body, body, body turned. Здесь гласный и еще одна минимальная пара в этой фразе это torn, turn, torn, turn. And союз редуцируется и звучит как got, задняя lost, задняя И минимальная пара еще одна в этой фразе это last, lost, last, lost. И got lost. Здесь такой момент, что Т плюс другой согласный на стыке слов в такой позиции в английском языке Т, как правило, замещается на гортанную смычку, на маленькую паузу. Got lost. Got lost. И вся фраза целиком медленно. The last cop chased the bum in a torn cap, but he turned and got lost. The last cop chased the bum in a torn cap, but he turned and got lost. Вначале я обещал рассказать, где найти больше информации по английским гласным. Ну, вы и так уже все догадались. По каждому из этих звуков здесь на канале есть подробнейшее, дотошное видео, где еще больше рассказывается о тонкостях их английского произношения и нюансах разных акцентов. А для вашего удобства я собрал ссылки на них в описании к этому видео. Поэтому, если вы смотрите это видео где-то еще, переходите на YouTube и там все найдете. А также не забывайте оценить пальцем вверх это видео, если оно было для вас полезным. И сделайте его полезным для других. Зарепостите его к себе в соцсети или поделитесь им на форумах. Если же вы здесь впервые, подписывайтесь на канал. А также выражаю особую признательность тем, кто решится подогреть проект копеечкой по ссылкам на донат в описании.